кости там все лечили. Да, первый раз это я помню. Хруст стоял, мама дорогая. К себе. Ложимся назад. Нормально. Нормально. Кайф. Ага. У тебя прям улыбка не сходит с лица. Ага. А что делать? Потому что хрустик это хороший звук. Ты над всеми так экспериментируешь? Нет? Нет? Нет. Это вот. Класс. Все везде хрустит. Уф. Вторую. Вот так подвинусь. Ты это потом на флешку будешь записывать? Вот Или это? Да, на диск. Надо монтажировать. Закину. Скину тебе? Да, чего? У тебя как раз за 2 месяца, я думаю, ты успеешь, да, все сделать? Конечно. Расслабь. Хорошо. Да? Только давай не резко. Не переживай. Все. Хорошо. Сильнее, сильнее, сильнее. Колени отпускаем. Стягивали? Да. Вместе. Отпускаем. Отпускаем. Как Кивара и обещал, за 6 сеансов. Другой человек. Вот из такого, вот в такого. Обещание он сдержал. Ага.